Экскурсия от мэра. Парламентарии совершили прогулку по Магасу. По мотивам Твардовского показ моноспектакля «Ожившая память» прошел в Ингушетии. Поколение Next. Кто они? Обсудили на научно-практической конференции в гимназии Марем. Юнусбек Евкуров побывал на торжественном концерте в честь 95-летия ЦСКА в Москве. По приглашению статс-секретаря заместителя министра обороны России Николая Панкова глава Ингушетии занял место почетного гостя. Участниками вечера также стали выдающиеся армейские спортсмены, государственные, политические и общественные деятели, руководство Министерства обороны России, поклонники ЦСКА. В рамках мероприятия состоялась церемония награждения лауреатов премии «Армеец года», а победители были определены в 13 номинациях. За спортивный подвиг нападающему клуба континентальной хоккейной лиги ЦСКА Кириллу Капризову награду вручил Юнусбек Евкуров. Шайба спортсмена стала решающей в финальном матче Олимпийских игр 2018 года в южнокорейском Пхенчхане против сборной Германии. Я сам десантник, разведчик, я скажу вам, вот ВДВ это всегда так. Давайте ВДВ поаплодируем. Вот ВДВ всегда так. Никогда нельзя сдаваться. Вот никогда нельзя сдаваться. И когда, кстати, все рода войск говорят, мы окружены, мы пропали, в это время десантники потеряют руки и говорят, наконец-то началась наша работа. Поэтому вот здесь именно вот эти фильмы про это. И я вот сидел, думал, что когда-нибудь вот этот великолепный режиссер снимет фильм про Капризова тоже. И вот как в сказке это вот случилось, да? Что вот на последней минуте, секунде забили гол, и мы выиграли. И спасибо вам большое, спасибо нашим ветеранам, спасибо ветеранам Великой Отечественной войны спортсменам. Днем Победы с наступающим. Всех благ, здоровья и только вперед, и выше, и дальше, и никто кроме нас. Праздничный вечер завершился чествованием спортсменов, а также концертной программой с участием ансамбля «Песни и пляски» российской армии имени Александра Александрова, а также звезд российской эстрады, театра и кино. Сегодня заключительный день саммита молодых парламентариев. С самого утра иностранные гости побывали на экскурсии в Джайрасском районе. В эти минуты их ожидает встреча с главой Ингушетии в Магасе и официальное закрытие саммита в Доме торжеств. Новые друзья, единомышленники, интересное и полезное общение. О пребывании парламентариев в столице республики расскажет Тамерлан Хамхоев. Для делегации саммита была организована экскурсия по Магасу. Мэр города рассказал об истории ингушского народа и, конечно же, о самой столице республики. 1075 лет исполнилось этому городу. Почему? Потому что когда-то здесь находился город Магас, столица древнего государства Алания. То есть именно на этой территории. И как вы все, наверное, из истории знаете, он был татаро-монголами разрушен. 24 года назад здесь было просто чистое поле. Не было даже ни одного столба, ни одного дерева, ни одного кустарника. То есть вся эта территория была предназначена под посев. На сегодняшний день Магас является одним из умных городов России. Это означает, что город может предоставить множество различных функций для более комфортабельного проживания в нем. Мэр решил продемонстрировать одно из достоинств умного города – велотакси. Вообще шикарно. Я, честно говоря, вообще в шоке от вот этого велотакси. Первый раз в жизни вижу, и ощущение, конечно, просто грандиозное. Следующим объектом стала одна из современнейших многофункциональных остановок Магаса, работающих на солнечной энергии. Возможность прямого обращения граждан к руководству города – одна из самых полезных функций остановки. Отправляем. Как часто вы читаете сообщения? Вот, пришло. 24 часа в сутки. Да ладно, сразу. Иван, привет, Магас, да. Отрабатывайте. Парламентарии прогулялись по центральной аллее, после чего ознакомились с одним из пунктов книжного обмена столицы. Наблюдаю и, в принципе, и так вижу, что люди приходят, садятся на умные скамейки, отсюда достают книги, читают, обратно ложат и приходят. По душе идея размещения умных скамеек рядом с книгообменником. Ведь так удобно читать любимую книгу, сидя на подсвечивающейся подогреваемой скамейке смартфона и бесплатной сетью Wi-Fi. Далее группу ждет самая знаменитая достопримечательность Магаса. На данный момент мы находимся на башне Согласия. Делегации, приехавшие сюда на экскурсию, еще больше удивлены ночным видом. Что вы скажете по поводу сегодняшней экскурсии и
Какие у вас впечатления? Первое впечатление – это то, что тут нет лестницы, а просто дорожка и поднимаемся поверху. Это очень хорошо, очень все как модернизировано. Хочу даже на неделю остаться, но по саммиту не разрешают, так что придется завтра расстаться с великим Магасом. Гости признаются, что их удивил уровень облагороженности города. Так сильно удивило, что и остановки, и там электронные библиотеки, и все другое. Вообще город в одном темпе, там Теркис, Париж, Москва, Дубай, Шанхай. Ребята хорошо провели время, насладившись видом на ночной Магас со 100-метровой высоты. Башня Согласия – последний пункт посещения. Сделав фото на память, участники саммита отправились на ужин. Рашид Хамхоев, Рамзан Мержоев, Новости 24. Сегодня работники скорой медицинской помощи отмечают свой профессиональный праздник. 28 апреля считается днем рождения службы скорой медпомощи в России. И хотя это пока не официальный праздник, но активность медработников и ряда пользователей интернета и социальных сетей направлена на то, чтобы он стал профессиональным праздником. С 1 января 2005 года вступил в силу приказ Министерства здравоохранения и социального развития России о подтверждении порядка оказания скорой медицинской помощи, который определил базовые положения при оказании медпомощи. Круглосуточно автомобили скорой помощи выезжают на разные вызовы, неотложные фельдшерские, врачебные и акушерские бригады спешат на помощь больным. Для этих людей нет ни выходных, ни праздничных дней. Они всегда на работе, потому что их миссия самая важная – первая скорая помощь. Скоро мы будем отмечать годовщину победы в Великой Отечественной войне. О событиях 40-х говорят на уроках, специальных мероприятиях и акциях. А вот для учащихся школы селения Выкажево эхом войны стала братская могила. Там захоронены 4 советских солдата. Еще в те годы в учебном заведении располагался госпиталь. Репортаж Зелимхана Калоева. Мамонтов, Герасимов, Шварев и Бортников. На сегодняшний день фамилии – единственная информация об этих 4 отважных защитников Отечества, которые отдали свои жизни, спасая Родину, так и не услышав завет. С тяжелыми ранениями каждый из них поступил в госпиталь, который располагался в стенах первой школы селения Экажево. Тогда по всему Советскому Союзу остро не хватало медикаментов. Даже вату и бинты приходилось стирать, кипятить и вновь использовать. В этих условиях шансы на выздоровление практически приравнивались к нулю. Не удалось выжить и этим бойцам. Их похоронили во дворе госпиталя, а ныне школы. Вот этот памятник поставлен этим 4 участникам боевых действий. К великому сожалению, у нас был богатейший музей, но вот в период, вы знаете, перестройки, все то, что было накоплено за многие годы, это было утеряно, к великому сожалению. Сложно представить, что 73 года назад на месте этого школьного двора вместе смеха и веселья были сотни раненых солдат. Крики, слезы и смерть. Сегодня от тех страшных дней остались разве что воспоминания очевидцев. Корпус, в котором находился госпиталь, уже давно переоборудован под столовую, спортзал, а рядом построено новое здание для учащихся. Но памятник 4 бойцам остается напоминанием каждому, кто приходит в школу, какими усилиями нашим предкам досталась Великая Победа. Когда смотришь на эти памятники, ты просто понимаешь всю эту боль, всю безысходность тех людей, которые пали тогда. Как же сложно было тем временам людям и врачам, медсестрам видеть их в таком состоянии. Ты понимаешь, что мы живем из-за них, что такое время, мирное время, нам дано только из-за их силе, их мужеству и их патриотизму. Хранить память об эпизоде Великой Отечественной войны, связанного с родной школой, считает своим долгом каждый ее учащийся выпускник. Многие из ребят пытались установить биографию бойцов, чьи фамилии стали основой этого памятника, а также и других солдат и врачей, кто хоть как-то был связан с первой школой, но все без результата. Когда мы учились еще в 9-10 классах, из архивов, из документов, из того, что было, из газет мы как-то искали. Мы искали статьи, в которых говорилось об этом, но нигде об этом не упоминалось. Пока мы храним память о павших героях Великой Отечественной войны, они будут жить вечно в наших сердцах. Зелимхан Калоев, Амина Бокова, Ахмед Горбаков, Новости 24. Посвящается всем тем, кто достоин главной награды – мир на земле. В память об участниках Великой Отечественной войны студенты Риданта представили мобильный моноспектакль «Ожившая память в стихах». Мероприятие прошло в форме образной декламации легендарного литературного произведения Александра Твардовского «Василий Теркин». Слово нашему корреспонденту.
В поэме Василий Теркин Твардовский создал бессмертный образ советского бойца, который за внешней потешностью, несерьезностью раскрывает глубокий смысл, понятный каждому. Жизненный опыт лихого солдата, мастера на все руки и народного философа, сознающего, что правда правдой остается. Сегодня это произведение стало олицетворением патриотизма и духа нации. Своим небольшим во времени, но полным по содержанию и эмоциям выступлением режиссер и актер в одном лице Сергей Панферов переместил слушателей военные и сороковые, что, казалось, сам Теркин рассказывает на привале. Подходил к селу в потемках и служил ему котомкой боевой противогаз. Перед боем переправа, о награде и поединок, знакомые всем истории. Вот Теркин в шутку рассуждает, что хорошо бы получить медаль и прийти с ней после войны на гулянку в сельсовет, а уже через несколько минут угощается спрятанным салом бабули. И уже уходя с порога на вопрос деда, побьем ли немца, отвечает: побьем, отец. Все эти моменты заставили вспомнить давно забытые строки Имагомеда Байсагурова. Были моменты, когда я уже отключался от общества и входил в этот кураж. Был участником этого спектакля. Такие моменты были. Ну, естественно, они впечатляют. И к тому же Василий Теркин – это давно забытое мое детство, юность. Я был тоже когда-то так, играл этого Теркина, и поэтому сидел сейчас, вспоминал все те слова, которые он сейчас говорил, это я когда-то учил наизусть. Ожившая память в стихах – проект, получивший многочисленные положительные отклики от общественности. Идея его создания у Сергея зародилась давно, правда, реализовать получилось только в прошлом году. Впервые представленный на заочном этапе Всероссийского конкурса молодежных проектов, его не только одобрили, а также подтвердили потребность его дальнейшем существовании на государственном уровне. Как признается сам автор, с самого первого дня он точно знал, какое произведение будет играть. Будучи на политзанятиях, столкнулся с этим произведением уже более в здравом уме и возрасте. Меня оно произвело очень высокое впечатление, что я не заметил, как выучил это произведение. Это 30 глав, это около 5 часов сольного выступления. И я загорелся идеей выступления. Это был 2014 год, а 2015 год – это 70 лет Победы. И я решил во что бы то ни стало принять участие в мероприятиях, посвященных Великой Победе. Пока спектакли в республике проходят в рамках тура по городам всей страны. Как признается сам Сергей, выступать здесь для него особо значимо. Ведь впервые свое творчество ингушскому зрителю он показал именно в городе славы. Приехав к вам в республику, я очень приятно был удивлен таким гостеприимством, которое было оказано мне. Мне очень приятно находиться в городе Малгобеке и в районе. Это очень памятное событие для меня. Ведь эта земля, она пропитана кровью сражений. Недаром Малгобек славится своей боевой и воинской доблестью. А спектакль и дальше, странствуя по различным городам страны, все так же будет возрождать память о погибших. Ведь, как предостерегал великий русский филолог и историк Василий Ключевский, народ, не помнящий своего прошлого, не имеет будущего. Жарайдат Халухоева, Рамазан Биржоев, Новости 24. Ингушетия поборется за 5 миллиардов рублей во всероссийском конкурсе исторических поселений и малых городов. Республика готовит для участия в мероприятии 4 заявки. Бороться с муниципалитетами-участниками из других регионов будет Магас, Малгобек, Сунжа и Карабулак. На протяжении 3 месяцев в городах проводились обсуждения и социологические исследования по созданию проектов общественных пространств. Совместно с горожанами и созданы проекты новых парков, скверов и площадей при участии архитекторов и студентов. Лучшие проекты создания комфортной городской среды будут объявлены до 1 июня. Президент России Владимир Путин поддержал идею проведения конкурса, а также поручил дополнительно выделить победителям 5 миллиардов рублей из федерального бюджета. В гимназии Марем состоялась научно-практическая конференция «Поколение Next». В ней приняли участие учащиеся со всех школ республики. 2017 год объявлен годом театра, то нынешнюю конференцию посвятили именно этой теме. Докладчики наглядно иллюстрировали свои выступления на русском, так и на английском языках. Оценивали работу детей независимое жюри, которое состояло из членов парламента и работников театра и Министерства образования. Конференции мы проводим в зависимости от того, как выберет совет научно-методический, какую тему выберет. Тема зависит от того, вообще она у нас юбилейный характер носит, и поэтому она всегда посвящена какому-то значимому событию, которое происходит или в мире. В случае год театра важен, конечно, для всей культурной жизни России.
Наши дети знают под руководством научных своих руководителей, они по заданным направлениям подготавливают работы, очень тщательно занимаются отбором материала, переработкой его, анализом, собирают все это так, как положено сделать. Поэтому всегда получается у нас, в общем-то, для детей интересно и взрослым интересно. В Ингушетии проходит 11-й республиканский фестиваль-конкурс «Танец. Язык мира» в рамках празднования Международного дня танца. Мероприятие проводится региональным министерством культуры и архивного отдела и Республиканским домом народного творчества. В нем принимают участие детско-юношеские хореографические коллективы, сольные исполнители, танцевальные дуэты всех видов и жанров хореографического искусства. Победители получат дипломы и памятные подарки. А сегодня в 19:30 смотрите итоговую программу о форуме блогеров «Блог Инк 2018». Самые интересные моменты пребывания гостей в республике, эмоции и впечатления. Все в одной программе. Не пропустите. Это были все новости к этому часу. В 19:00 смотрите выпуск на ингушском языке. До встречи.